Сегодня на форуме очень серьезно обсуждали экономику. И я как-то слушал все это внимательно. Я понял, что у нас планы поднимать экономический рост путем молитвы. И я вот это какое-то веселье меня прям как-то так удивило. Нет, я рад, то, что господин Силану, госпожа Набиулина, блестящее ведение господина Макарова, очень остроумные люди, глубоко профессиональные, но вы меня, конечно, простите, ну послушайте просто сами. Вот, например, предлагают полагаться на интуицию. Мы добивались и будем добиваться снижения инфляции к цели. Вот, но интуицию, наверное, тоже никто не отменял. Вот так, да? Все, то есть я, я услышал, значит, это интуиция тоже есть, это решимость или. Я начала с расчета. Расчет, расчет. Знаете, главное, вера. Да, вот. Если верить, 4% это точно сбудется. Инфляционные ожидания очень важны. Прав, Антон Героич. Нет, а вот, вот это вот мне очень понравилось. Вера, вера. То есть я правильно понимаю, что борьба с инфляцией постом и молитвой. Но знаете, такой настойчивость Центрального банка, еще подкрепленная... Я понимаю, что высокую ключевую ставку вы хотите бюджетным заменить чем-нибудь. Нет, Антон Германович предложил молиться, и это обязательно произойдет. Я, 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 я просто цитирую министра финансов. Я не молиться, а верить, говорю. Верить, да, понимаете. При этом министр экономического развития Максим Решетников, ну, вообще-то, вежливо говоря, нельзя сказать, что был в очень хорошем настроении. Вот что он говорит о грани перехода в рецессию. Мы говорим об этих рисках, это не факт. Давайте так четко, как бы, да, чтобы там никто не пугался, но интерпретировал, это не факт, это риски. Вот. Но мы видим, что эти риски, к сожалению, пока скорее нарастают, чем, чем уходят. Одному человеку, которому не весело, это тому, который не занимался экономикой последние 10 лет. Напомню, что те люди, которых вы видели, когда они сейчас говорят: ну вот, мы же давно говорили, вот мы же говорили, что вот эта схема роста исчерпана, надо переходить на другую они это говорили кому? Это все люди, которые занимались вопросами экономики в Российской Федерации на протяжении последних лет 15 в том или ином виде. Им весело, они улыбаются, они рассуждают термины, которые на самом деле в мире уже нет. Когда они на полном серьезе предлагают вот эту модель, мне возникает просто вопрос. А вот из всех сидящих там, кроме Решетникова, они понимают, что вообще-то сейчас война? И экономика войны, она довольно сильно отличается от того бумажного представления о народном хозяйстве, которое нам предлагают. А там еще был очень забавный такой эпизод, когда выясняли, кто больше любит экономику. Господин Орешкин спросил госпожу Нубиулину, и она сказала, нет-нет, я очень люблю экономику, я же была министром экономики. То есть, получается, вы и признаете, что вы выстраивали эту модель? Мне просто кажется, что вот такого рода дискуссии гораздо лучше вести, например, на металлургических комбинатах сейчас, которые вынуждены останавливаться, чтобы люди, которых отправят сначала в оплачиваемые отпуска, а потом как получится, чтобы они знали, кто им вот за вот этим Шелуш вот, вот за этим шелестом экономических терминов, что стоят вполне конкретные судьбы людей, которые потеряют работу. Потому что если бы вот в этом висели, принимали участие реальные предприниматели, у меня все время вопрос, а вот те люди, которые вот сейчас об этом говорят, они когда последний раз были хоть на одном производстве? Никогда? Вот просто, вот они, когда вот ножками взяли... Протопали и посмотрели о том, что такое реальное производство, скажем, ОПК. Ну, например, как Денис Валентинович Мантуров, как Сергей Викторович Чемизов, которые постоянно на производстве, знают, что происходит. А Денис Валентинович его команда еще и постоянно выезжает на линию боевого соприкосновения, чтобы видеть, как те изделия, которые производятся, как они работают. Вот, просто мне кажется, что Питерский форум замечательный, все очень хорошо, все очень весело. Лучше такие дискуссии проводить на крупных предприятиях. Посмотреть в глаза тем людям, которые переводят вот эти ваши все слова, вполне конкретные цифры своих зарплат и своей жизни. А потом еще отъехать на передовую и сказать им, вы знаете, сейчас нужно охлаждение. Охлаждение нужно. Когда против нас весь блок НАТО воюет, всей своей экономической мощью, экономика спроса, экономика предложения, экономика войны. Вот что вас, на мой взгляд, должно сейчас реально волновать. Экономика войны. Дмитрий. Ну что сказать, я, у меня проблемы с памятью всегда большие проблемы у меня в жизни, из-за проблем с памятью я все помню. И я помню, какой была сессия по экономике в прошлом году на Петербургском форуме и в позапрошлом. Это были самые веселые сессии. У них также было хорошее настроение, они также хохотали, они также шутили искрометно. А теперь выясняется, что мы дошутились в условиях войны до рецессии, но сколько не заменяя это вот этим вот макроэкономическим новоязом, отрицательный рост, положительное падение, ну, рецессия, мы же, я думаю, все можем посмотреть в словаре, что это означает. Да? Такая песня была у Владимира Семеновича Высоцкого. Руб последний в Сочи трачу телеграмму накатал, шли деньги от батрачу, я их всех прохохотал. А мы не забыли, как мы еще очень недавно прохохотали 300 миллиардов золотовалютных резервов. В этой студии. В этой студии. Ну и ситуация же на фронте, самая по той же причине, что по причине, что Бо ситуация на фронте, она остается напруженной, Але є контрольованою. Генштаб збройних сил України оприлюднив свіже зведення станом на шістнадцяту годину дня. І росіяни не припиняють спроби штурмів. Однак наші сили стримують ворога і завдають йому відчутних втрат. Найгарячіші напрямки: Донечина, Харківщина та Південь. Українська армія тримає оборону і продовжує бити по тилових базах. Окупанта трохи детальніше саме з оперативної інформації. Від початку доби на фронті відбулося 77 бойових зіткнень. Наші захисники зупиняють ворога, тримають рубежі та руйнують плани росіян. Протягом доби противник з території Рефії задав артилерійських обстрілів по районах населених пунктів, Покровка, Новодмитрівка, Порозок, Їздецька, Рожковичі, Дмитрівка, Малушина, Лугівка, Бачівський і Лісківщина Чернігівської області, саме там, де зараз звучить повітряна тривога. Тому будьте в укриттях і перебувайте в безпеці. На північно-слобожанському і Курському напрямках українські захисники відбили три атаки загарбників. Ворог завдав три авіаційні удари, скинувши шість Керованих авіаційних бомб та здійснив понад 150 артилерійських обстрілів, зокрема п'ять з реактивних систем залпового вогню на куп'янському напрямку. Наші воїни відбили одну атаку ворога в районі Голубівки. Ще одне боєзіткнення поблизу Загризового, і воно й досі триває. На Сіверському напрямку противник двічі атакував позиції наших захисників в районі Григорівки, дотепер і досі не вщухає одне боєзіткнення. На Краматорському напрямку противник шість разів атакував у районі Білої Гори та у бік предтеченого, Дотепер триває теж одне боєзіткнення. І висока активність ворога наразі зберігається на Покровському напрямку. 29 разів за сьогодні розпочиналися зіткнення різної інтенсивності поблизу населених пунктів: Мирне, Малинівка, Шахове, Новопавлівка, Олексіївка, Удачне, Горіхове. П'ять боїв і тривають і зараз ворог завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Разіне, і сухий яр. На Оріхівському напрямку окупанти тричі намагалися просунутися до позицій українських підрозділів в районах Новоандрівки та Кам'янського. Крім того, ворожа авіація завдала ударів по населених пунктах в степногірську на Гуляйпільському та Придніпровському напрямках. Ворог активними наступальних активних наступальних дій не проводив, проте завдавав авіаційного удару по населеному пункту Козацьке Херсонської області. Ну і українські ж війська знову ж таки це те, що пише генеральний штаб збройних сил України. Він українські війська виснажують ворога вздовж усієї лінії бойового зіткнення та у тилу і давайте ж теж приєднуватися до Сил оборони, перемагати саме хоча б в дрібницях, донатити на Збройні Сили України, допомагати безпосередньо хлопцям їздити, їм передачки, давати, все робити, щоб таки вигнати окупанта з наших земель. І ем, сьогодні було прес-конференція з е, журналістами у пана президента нашого. Зеленського. І ворог зосередив на території України безпрецедентну кількість живої сили. Понад 695 тисяч російських військових. Про це він повідомив. Про це повідомив президент Зеленський саме на прес конференції Він зазначив, що додатково ще 52 тисячі солдатів рефії перебувають поблизу кордонів саме на курському та білгородському напрямках. І це. Вкотре ж запевняємо, що це є постійно є сигналами, постійно в тривозі. І це є зараз сигналом того, що загроз, загроза масштабних наступів вона не знята. Вона, вона досі триває, але українська армія до цього готова. І е, Путін відкрито заявив, що хоче, ну, дивлячись на те, скільки е, зараз. Зосереджено живої сили від недокраїни цієї країни 404 Рефії, скільки їхніх недолюдків зараз зосереджено на кордоні, саме на території України також. І цим самим Путін ще й додатково до цього ж заявив, що він хоче не частину України, а всю Україну. І не з 2014 року, а ще й раніше. У відповідь президент Зеленський у Теперішньому зверненні, буквально ось сьогодні, вийшло звернення, і він окреслив нову фазу протидії: більше санкцій, більше дронів і зміни в дипломатичному корпусі. Саме за словами президента починається місяць рішучих дій для посилення тиску на Росію як на міжнародному рівні, так і всередині країни.